Представители знака зодиака Рак. Я приветствую вас на канале Таро Инспирационе. Таро прогноз. Что случится до конца весны 2025 года? Что будет меняться, возможно, неожиданно в марте, в апреле или в мае? Что ведет к переменам или с чем эти перемены будут связаны? Давайте с вами попробуем заглянуть в будущее и узнать подсказки карт. Конечно, останемся реалистами. Любой прогноз или расклад не расскажет о личной истории каждого из вас. Но, надеюсь, проведем мы с вами приятное время и какие-то подсказки вы получите. Или какой-то вопрос, глядя на карты, вы проясните. Или тенденцию развития вашей ситуации. Помним, что жизнь не бывает полностью предсказуема. Но мы люди, на многие события мы не можем влиять. Скорее, год адаптации 2025 и где-то весна с учетом ретроградной Венеры. С одной стороны, нам может вернуть некоторые, как из прошлого, события. Может быть, это касается личной жизни или, если мы говорим Венера, это не только про любовь, это еще вопросы денег или нашего благополучия. И мы должны отстроить новую концепцию счастья. Может быть, как и с теми событиями, которые вокруг нас происходят, но тем не менее. Чем мы лучше или надежнее построим свой тыл, тем себя будем увереннее чувствовать в последующем. И весна как раз может быть отправной точкой. Давайте достанем первую карту, и она будет у нас звучать так. Что случится или в какой сфере жизни вы будете принимать смелые решения? С чем это может быть связано? Неожиданности, если мы говорим, или что будет меняться неожиданно, или какая тайна откроется, возможно, какая-то информация к вам придет. Опять же, с чем это связано? Достанем 3 карты события ближайшего будущего, и мы не ставим четких рамок временных, потому что ближайшее будущее может быть уже буквально завтра, через пару дней, а может и растянуться на 2 месяца, и мы все разные. И достанем 3 карты событий отдаленного будущего. И хоть и объединяет один знак зодиака, тем не менее каждый в своей какой-то скорости или движется со скоростью своего ангела-хранителя. Мы все разные, и поэтому переложите вот эти подсказки карт на те события, то, что вы хотите осуществить, или то, что сейчас в вашей жизни происходит. Достанем с вами карту, которую назовем «В чем риск?», с чем нужно быть осторожным. Следующая карта, что вам придется организовывать, адаптировать, менять, или, может быть, вы откажетесь от чего-то. И как карта совет, в чем навести порядок, что нужно учесть. Итак, в чем же ваши смелые решения? По части работы, заработков, но все, что по Венере. И благополучие. Эта карта сама по себе самодостаточности, благополучия, получение денег. Ну, когда мы делаем сказку былью, по этой карте мы отстраиваем, знаете как, не только наши тылы, а где-то изобилие процветания, потому что прописано в этой карте. И когда мы остаемся довольны. Наверное, все ваши действия, я могу предположить, в весенние месяцы будут направлены на то, чтобы себе не навредить. Потому что, безусловно, идет как самодостаточность в этой карте. И это ваше завоевание или ваши позиции на сегодняшний день, или то, что вы уже добились, достигли, есть определенное сохранение. Но это не ради того, чтобы мы где-то просто расслабились. А нет, мы, значит, должны именно сохранить что-то доброе, хорошее, или как предпринятые наши действия, или тот успех, который у вас уже случился, и в дальнейшем это как-то развить. Или переложить в новую плоскость событий, которые происходят вокруг вас, но опять же себе не навредить. Для кого-то это может быть время хороших заработков. Все же денежная карта говорит о том, что, возможно, вам придется изучить новую концепцию как система финансовая. И мы предполагаем, что ну, вот именно изменения по части новых технологий, может быть, как и цифровые технологии, для нас откроют новые системы взаиморасчета. Может быть, это необходимо вам вот такую перезагрузку по части финансов совершить, если вы занимаетесь личным делом или ведете свой бизнес, или
Пусть это касается, что даже вы работаете по найму, но все равно я могу допустить, к примеру, тот, кто занимался одним видом деятельности, может для себя рассматривать новые варианты. Если вы располагаете средствами, мне их лучше сохранять. В каких валютах, каким образом лучше проводить взаиморасчеты, как мне лучше инвестировать. Инвестировать в себя или, может быть, посредством вашего капитала, если вы таковой имеете. Если нет этого капитала, самое время о собственном благополучии, ну, самым серьезным образом подумать. Может быть, прежняя какая-то история, когда вы проработали, но не получили деньги, и я могу предположить, вы эти деньги все-таки получите, они до вас дойдут, но вам теперь уже не хочется повторять какие-то прежние ошибки. Поэтому с учетом прежнего вашего опыта, новая концепция благополучия, но это как в центре вашего внимания, и, скорее всего, смелые решения будут именно в этом направлении, но финансы в центре внимания. Давайте мы узнаем, что же будет неожиданно или неожиданно меняется. Продолжает эту тему и восьмерка Земли, одна из лучших карт в колоде на деньги, на работу. И это, кстати, в карте так и прописано: инструкции и детализировать ваш либо рабочий процесс, либо откуда приходят, опять же, деньги. Как ни странно, две карты, которые касаются работы и финансов. Детализировать, может быть, куда вы готовы вкладываться или на какие предложения вы готовы откликаться. Карта нам все же дает подсказку в том, это не совсем неожиданности, скорее карта уверенности. Но, может быть, она говорит о том, что это вы понимаете, что для вас сейчас необходимо рассмотреть новую концепцию сотрудничества с кем-то. Или вот эти средства, если таковые имеются, их как бы рассредоточить, чтобы не попасть в просак. Или с учетом того, что вокруг меняется, это вы меняете себя, и, может быть, начинаете изучать, как криптовалюту, например, или кто-то изучает блокчейн. И есть, безусловно, среди вас те, которые понимают, о чем идет речь, но большинство из нас ничего не понимает. Мы где-то не готовы к этой новой цифровой технологии, которую мы можем переложить именно на финансы. А у вас обе карты говорят об одном и том же. И где-то неожиданности по части финансов, и для вас это уже не неожиданность. Вы уже как предприняли что-то, просчитали, предусмотрели, может быть, благодаря вашей интуиции. И ожидает человечество, ведь и правда. Уран в знаке Телец находится практически всю весну, и это уже Уран в прямом движении. Мы ожидаем, что Телец – это концепция финансов тоже, пусть вы другой знак зодиака, но тем не менее. Уран – это планета перемен, причем таких глобальных, серьезных. И с учетом того, что переходит в последующем из Тельца в Близнецы, а Близнецы – это уже новые технологии, поэтому благодаря вашей интуиции вы можете предвидеть на пару шагов вперед. А ведь правда, какая-то финансовая структура меняется или финансовый порядок меняется, и вы будете искать информацию, и вы очень правильно поступите, потому что, скорее всего, в вашем прогрессе по части денег будет как основа новых направлений, или вы, когда себе в последующем скажете спасибо, что сориентировались как-то очень правильно по части вложений или каких-либо инвестиций, или просто вот банально, когда вы ходили на одну работу и работали по найму, а теперь вы допустите, что нет, мне нужна какая-то вторая область или второй вид деятельности, откуда ко мне может приходить либо пассивный доход, либо это вторичный доход. Кто-то из вас захочет конкретно работать на дому, потому что часто восьмерка Пентаклей, она проигрывается как карта ремесленника. Может быть, ремесло вы будете какое-то изучать, но, скорее всего, вот я так вижу, как деньги как минимум из двух источников, ну, для кого-то и больше. И вот, наверное, основная концепция, что не в одном месте деньги как и хранятся, так и вы получаете доход не из одного места. И это делает для вас жизнь более надежной, более защищенной, более уверенной. И вот к этим неожиданностям, как вы и готовы, так вы и бонусы уже какие-то или буквально деньги можете получить за весенний период. Иными словами, вы будете видеть плоды труда своего и себя за что-то благодарить. События ближайшего будущего. Вот посмотрите. Всегда нулевой аркан – это новое начало. И если
В обычных колодах это называется шут или дурак, но здесь мечтатель, мои дорогие. И это начало тоже, это доверие и возможности. Где-то по этой карте идет и поддержка, безусловно, не случайно у нас ангел. И словно высшие силы какой-то ваш новый проект благословляют, можно и так сказать. Но, наверное, не оставаться в прежней точке, да, или не довольствоваться тем, что вы делали прежде, или то, что у вас отработано, или то, что как укладывается, пусть в какой-то шаблон ваших прежних действий или вашей прежней активности. Но опять же нам говорят, если детализация, то здесь начало. Сделать свою мечту практически былью. И добрая энергия у вас на период ближайшего будущего. Буквально где-то с марта какая-то перезагрузка у вас может происходить по части финансов, как и вашего видения, так и для кого-то это может быть новые возможности. Либо вы их ищете, все же инициируете вы, я больше вижу так. Хотя я допускаю, что у кого-то это может проигрываться как с новыми предложениями или новыми партнерами. Но основная задача или основная концепция от вашего желания будет исходить. События ближайшего будущего. У кого-то может быть и в личной жизни. Но, наверное, вот больше вдохновиться каким-то проектом, чем оглядываться назад. Завершается прежнее, как прежний этап жизненный, всегда по десятке мечей мы закрываем в прошлое дверь, потому что это карта освобождения. И для кого-то вторичный доход будет буквально как новые возможности. Нам опять же продолжают карты о том, что прошлое завершается. И это будет касаться, может быть, вашего видения, того, что вы захотите продолжать. У кого-то вторичный доход или ремесло новое перейдет постепенно в основной вид заработка. Или пусть это будет касаться даже личной жизни. Если мы рассматриваем работа на дому, то тогда вам придется обустроить, изменить свой график работы. Или может, знаете, произойти какие-то события, изменения, когда меняется структура работы самой по себе или той организации. У кого-то релокация офиса, у кого-то, я могу такое допустить, закрывается вообще организация, вас вынуждает к тому, чтобы сейчас себя обезопасить в нашем турбулентном мире, и вы будете искать тогда работу. Я могу такое предположить, мои дорогие, тогда вы найдете, я с уверенностью могу сказать, при должном желании, когда вы рассмотрите все варианты, вы найдете возможность работы даже лучше, чем та, которая была прежде, и вам даже не захочется оглядываться назад. Но перемены по части работы и денег, четвертая карта нам говорит именно об этом. Давайте откроем следующую карту. И опять же подтверждает, это карта «Страшный суд», это карта избавления от боли. Конкретно в этой колоде это возрождение. Ангел трубит о возрождении, о новых возможностях. Новые возможности, как и по заработкам, как, может быть, через освоение новых скиллов, навыков, изучение чего-то. И, значит, в этих изучениях, мои дорогие, вы сможете очень быстро адаптироваться. Но концепция денег, она остается прежней. Если мы говорим смелые решения или какие-то неожиданные перемены, ну, именно так видят, по крайней мере, карты. Начало перемен происходит именно от того, что вы хотите больше надежности и уверенности. Может, в последующем и ваши партнерские отношения изменятся, или изменится ваш взгляд вообще на и ближайшее, и где-то далекое окружение. Вы меняетесь сами в сторону тех людей, которые более самодостаточные. И это влечет за собой пересмотр отношений тоже, но начало именно с финансов. Давайте посмотрим отдаленное будущее, и вот вас может что-то разочаровывать. Или прежде, знаете, побудительный мотив, что вы откликались на чьи-то просьбы или участвовали в каких-то многих делах, решении вопросов, может быть, и вашим родственникам, вашим близким, десятка жезлов. Это ведь всегда нам говорят о том, что нужно делегировать. Мы долгое время занимались тем, что, ну, буквально вот уборка посуды, мытье этой посуды или какие-то мелкие такие дела, вопросы, многозадачность, которые у нас забирают силы, время, энергию, нервы, а в конечном итоге ничего не дают взамен. И вот этот маленький какой-то предмет, который словно подсвечивается, да, волшебными энергиями, он сияет и привлекает к себе внимание.
А наша девушка, которая изображена на карте, у нее уже практически не остается сил для чего-то очень важного. Возможно, она себе сказала: вот я сначала перемою эту гору посуды, а вот потом я как раз и займусь тем, чем мне хочется заниматься. Вот это вот у вас закончится, мои дорогие. Потому что вы, скорее всего, и начинаете с себя. Вы понимаете, есть моя мечта, и вы задаете себе вопрос, куда же я иду, какое качество жизни в конечном итоге я хочу получить. Происходит внутреннее, мои дорогие представители знака зодиака, какая-то перезагрузка, когда себя не хочется ставить на второе место или в какую-то многозадачность, пусть даже по доброте душевной, пусть из искреннего желания помощи ближнему, но приходит рано или поздно понимание, что я все время как на втором плане у самого себя или у самой себя. И до меня самой или до моих собственных планов все никак не доходят руки, потому что я все время вот в этом режиме, как я пытаюсь сделать, или мне кажется, что я сначала сделаю что-то основное, а вот мое, оно как бы вторичное, а здесь идет перерокировка, мое первичное, а вот эта гора немытой посуды, это на потом. Сначала я у себя на первом месте. Да, и вот подобные энергии, они и требуют некоторой перезагрузки и возрождения. Давайте посмотрим события отдаленного будущего. Ну, наверное, не случайно десятка воздуха или десятка мечей. Закрываем в прошлое дверь. И тройка воздуха– это та карта здорового равнодушия, когда мы прошли какой-то очень сложный путь. Сложный путь, потому что у кого-то могло быть предательство, у кого-то внешние события, непреодолимые воздействия на вас, когда мы не могли это изменить. Может быть, в чем-то и вы совершили ошибку, и мы приходим к тому выводу, что да, мы действительно ошибались. И из-за наших ошибок мы потеряли время, мы потеряли, может быть, и силы, возможности, какие-то ресурсы, может быть, мы потеряли и деньги, у кого-то и так. Но вот этот опыт прежде, он нам дает как раз силу теперь, потому что мы себя прощаем за эти ошибки. И как только мы себя прощаем, вот и происходит эта волшебная перезагрузка, потому что, прощая себя, мы уже не будем повторять какую-то прежнюю стратегию и тактику. Мы уже не захотим из нуля в рогожечку. Мы уже не захотим в пустоту тратить нашу энергию, силу. Мы понимаем, что должен быть взаимообмен. Да, где-то эта карта может о грусти говорить в первую очередь, но и о прощении. Через прощение себя или принятие собственных ошибок мы закрываем в прошлое дверь. И эта карта еще конкретно выздоровление. Два ангела вас успокаивают. Не в каждой карте есть ангелы прорисованы. И обратите внимание, в двух денежных картах это нет. Это ваши собственные усилия. И, кстати, десятка жезлов тоже это ваши собственные решения и усилия. Но как только вы с чем-то определяетесь, мои дорогие, ваша жизнь начинается с более правильной ноги, в более правильном направлении. И вот, видимо, есть то прошлое, в которое вы сами должны закрыть двери, и словно ангел с песочными часами вам говорит: время идет, не тяни это время. И даже если нужно вот это, как самоанализ или, ну, как принять вот эту ошибку, ведь это не проходит какой-то долгий период жизни. Мы в один момент словно прозреваем и понимаем: елки-палки, что же я наделала или зачем я вообще этим занимался. Вот это прозрение, оно и ведет к выздоровлению. И посмотрите, как быстро вы набираете темп. И словно все ангелы вас поддерживают. Вы посмотрите, все в ближайшее будущее одни ангелы. И практически 20-й старший аркан. Завершается какой-то ваш прежний жизненный этап. Две десятки, неизбежно, завершение. Нулевой аркан, мечтатель. Сам ангел вас благословляет. И другой, словно ангел, помогает завершить, закрыть вот эту дверь в прошлое и трубит о возрождении, об избавлении от боли, избавлении от страданий. Это карта заслуженного успеха. Самое главное — отправиться в путь, да, в жизненный, может быть, путь, или
свою мечту сделать реальностью. Но первый шаг, он часто бывает очень сложный, и это, пожалуй, все то, что я долгое время говорила. От Отправиться от этого берега, и человек на лодке, он ведь еще не знает, как он доплывет. Он еще не знает, с чем он столкнется. Но это карта мужества, это сила желаний, но все же нам говорят: переверни страницу собственной жизни. Напиши, как снова с чистого листа, новую главу, и не оглядывайся назад. Да, это карта надежды, но еще одновременно уверенности в собственных силах. Для вас какая-то перезагрузка. И вот эта карта, она тоже, кстати, 6, шестерка воздуха или 6 мечей. Часто по этой карте мы начинаем изучать новые технологии. Все то, что связано с цифровыми, опять же, технологиями, работа в интернет, работа на дому, работа из любой точки мира. Или когда мы допускаем, что нам необходимо совершить переезд или работать где-то, ну, вообще даже в другой местности, в другой стране. Но решиться на этот шаг нам нужно мужество. Дорогу осилит идущий. Поэтому и карта называется заслуженного успеха. Какой-то заслуженный успех, который будет продолжен, мои дорогие. Но первые шаги вы делаете, с чем-то определяясь, вы делаете весной. Март, апрель, май, у каждого здесь по-своему. Через новое творчество, через освоение каких-то новых навыков, через для себя открытие, опять же, новых возможностей. И вот этот успех, тот, кто идет вперед, и успех к нему обязательно приходит. Удивительный расклад, не ожидала я. В чем же риск? Отложить что-то на потом. Восьмерка жезлов, восьмерка огня, карта скорости, карта трансформации, карта вашей активности и, кстати, карта многозадачности. Но по этой карте мы уже занимаемся тем, что нас интересует. Это то где-то направление, которое мы избираем. Есть, конечно, риск в многозадачности вернуться снова, как бы соскользнуть, и все вернется на круги своя. Тогда вот помните, необходимо для вас себя поставить и свои планы или свою мечту на первое место. Но вы столкнетесь неизбежно с теми людьми, которые будут вас тянуть назад или возвращать, пытаться вернуть в прошлое, потому что это людям так спокойно, надежно, уверенно. Но, может быть, именно эти 3 месяца вам нужно себя поставить на первое место, потому что что-то очень важное. Посмотрите, как ложатся карты. Вы не можете никак отложить на потом. Если то, что я говорила сейчас по карте заслуженного успеха, начать, вот, да, сделать этот первый шаг от прежнего берега как будто, или решиться на что-то, в этом вся сложность. Мы ведь можем и не решиться, мы можем вернуться к тому, что нам привычно, и вот уже снова повторяется вот эта гора немытой посуды, и мы себя откладываем на потом. А карта нас призывает: нет, куй железо, пока горячо. И в чем риск? Э, Будет риск в том, чтобы, знаете, может, это будет с информацией. Часто проигрывается восьмерка жезлов, как мы получаем эту информацию, которую мы не можем отложить на потом. В моменте и здесь и сейчас для вас следует прожить все 3 месяца, иначе потом мы упустили уже возможность и время. Что же вам придется адаптировать или что-то организовывать? Прекрасная карта. Мечты, где-то ваши желания, мечты и счастье на кону стоят. Организовать самого себя, организовать свою жизнь. И где-то эта карта будет говорить, что обустройство как по Венере и личной жизни, и вопросы финансов. Да, эта карта, я иногда ее называю, пусть не в этой колоде, карта эгоиста. И кто-то может выбрать без личной жизни собственные достижения или финансовую стабильность, безопасность. И именно этому вы захотите уделять внимание последующие 3 месяца весны. У вас получится. Вы увидите какой-то шикарный результат. Но насколько вы можете исключить любовь или взаимопонимание, может быть, и сострадание, элемент, да, насколько вас долго хватит пройти какой-то путь в одиночку, решаете только вы сами. Хотя я могу предположить, что даже если среди вас подобные одиночки есть, все же у нас 3 карты, обратите внимание, человек один, то я могу предположить результат, вы останетесь им довольны, это точно. Но
организация вашей жизни, она все-таки будет какая-то иная. У кого-то, я могу предположить, работа на дому, или когда и изучение, и работа на дому, может быть, как дополнительный вид заработка, но тогда вы быстро наберете обороты, и правда у вас есть возможность даже вторичный доход сделать основным. Или новое направление, новые, то, что вы изучите как новую специальность, или какое-то ремесло, оно тоже очень быстро наберет обороты, и вы сможете открыть личное дело. Ну, только об этом говорят карты. Может быть, этот расклад, я даже могу предположить, не для всех из вас, не для каждого подойдет, но у кого-то обязательно откликнется в вашей душе. И вы поймете, что да, я движусь в правильном направлении. Давайте посмотрим, в чем вам возможно навести порядок. Ну, все то, что я сказала, снова карта подтверждает. И эта карта так выглядит: Верховный Жрец. Конечно, по ней проходит и согласование, по ней проходят и традиции. По этой карте проходит и как подписание важных документов. Но, наверное, тут все отталкивается от того, что вы хотите осуществить. Я могу предположить, у кого-то и в личной жизни все же может так проиграться, или могут так обстоятельства сложиться, что вы пересмотрите ваши личные отношения в сторону того, что вы захотите быть вместе с каким-то человеком. Но я и допускаю, что вы будете учиться все чему-то новому. Все же карта Верховного Жреца говорит о том, что мы изучаем какие-то новые науки или исследуем для себя новые направления. Мы готовы учиться, и нам нужно время ведь для этого всего. Какая-то перезагрузка благодаря тому, что вы хотите осуществить именно личный какой-то ваш план или какую-то задумку, может проиграться таким образом, что для тех, мои дорогие, кто себя не поставит на второе место, а будет словно исследовать, может быть, непознанную землю без карты, или рассматривать новые виды творчества, новое ремесло, есть возможность построить совершенно иную концепцию финансового благополучия. Насколько кому подходит этот расклад, решать вам самим, но новое качество жизни кто-то из вас отстроит совершенно в новом ключе, причем в таком, как прежде даже вы могли только мечтать. И весной для кого-то из вас такие возможности обязательно будут. Не случайно несколько карт говорят именно об этом. Перекладывайте на себя и будьте счастливы, будьте любимы всегда.